Дорогие товарищи, истекают последние минуты 1989 года. А с ними в историю уходит и целое десятилетие. Мы вступаем в 90-е годы, последнее десятилетие 20 века. В такие минуты мы как бы переживаем все, что с нами произошло. С надеждой... Егор? Вот так сюрприз. Привет, Настя. Я тут это... В общем, разговор есть. Ну ты проходи, проходи. Я только уложила, кажется, уснул. Это вам. Это не надо было. Надо, надо. Все-таки вы с Митькой раньше очень похожи были, правда? Да. А, я ж так пару дней до него дозвониться не могу, говорить. Не знаю, как он там. По поводу Митьки. Слушай, я... поможешь мне? Да, давай. Спасибо. Угу. Мама на новогоднее обещала у нас остаться с малым посидеть. Я хоть к Митьке в больницу съезжу на праздники повидаться. Я бы раньше съездила, только с ребенком остаться некому. А сколько ему сейчас? Годик? Полтора. А, ну да, да. Ну что, давай? Только тихо, чтобы не стрельнуло. Настя, слушай. Погоди, колбасу-то я забыла. Да ладно тебе. Да я сейчас быстро, подожди. Мы можем с надеждой глядеть завтра. Сколь невелики препятствия, стоящие на нашем пути. Какой бы концентрации порции и настойчивости нашей стране подключила. Она может и должна подняться во весь свой могучий рост. Держи. Ну, как говорится, пусть все плохое останется в старом году. Пусть. Я все. А я вот прям с поезда считай. К Митьке ездил. Серьезно? Погоди, так ты у Митьки был? Ну как он там? Соединить социализм
Я сейчас. Позвольте мне от нашего общего имени передать всем народам самые лучшие пожелания наступающему году. Сказать, что наш народ готов вместе с ними идти по пути свободы и прогресса. На пороге 1990-х. Год больших надежд и практических деяний коалиционной перестройки социализма. В новом году нам будут необходимы решения нашей революционной работы. Соединение всех сил нам жизненно необходим разум. Сейчас у телевизора в ожидании звона кремлевских курантов собрались миллионы людей всех национальностей, населяющих советских женщин, мужчин, детей, представителей разных профессий. С Новым годом, дорогие соотечественники, счастья вам, мира и благополучия.